Как выбрать идеальную палочку? Сейчас покажем. В мастерской Визардии каждый может почувствовать себя настоящим волшебником. Мастер помогает подобрать ту самую палочку, которая откликнется именно тебе. Это не просто сувенир. Это мини-шоу, где оживают артефакты, сверкают искры, а эмоции зашкаливают еще до начала основной программы. Всего 3-5 минут полного погружения, и ты уже настроен на волшебство, готов к приключениям и квестам. Приходи в Визардию, попади в мастерскую, выбери свою палочку. Адрес и билеты в описании.